Вот такой вышел наш станочек самодельный. Дрель своими руками. Дрель. Вот как-то так. Все очень просто. На шурупах, фанерка ездит. Резина с камеры. Здесь пружина отпружинивает, чтобы не ниже, не выше. Вот. Ну а там дальше будем усовершенствовать. Сейчас нету времени. Усовершенствование сделаем так, чтобы можно было ручку присвоить туда. И удобно, чтобы было его опускать, нажимать. Ну, всем до скорой встречи. Пока-пока.